Эту песню я только что написала 3 ноября 2010 года в Гамбурге. Счастливый листик, подари мне радость, подари мне чудо, сотвори мне сказку из простых вещей. Появись внезапно, ветром ниоткуда, без цветов, поклажи, денег, ключей. Сердце будто сторож ходит с колотушкой, сердце утверждает, что оно не спит. Ветер вертит листья, как шары в вертушке, и счастливый красный лист ко мне летит. Значит, очень скоро, ведь туман не вечен, из косичек улиц и чужих плащей выйдешь мне навстречу, и тебя я встречу, без цветов, поклажи, денег и ключей.